Далее, Венера у нас 29 января снова начинает двигаться прямо. И здесь есть хороший такой момент, ну, может быть, не все знают. Вот с 31 на 1 февраля, с 31 января на 1 февраля, либо у кого-то это 1-2 февраля, празднуется такой вот языческий ритуальный праздник. Он называется Имболк, Громницы, Панурги, Луперкали и так далее и тому подобное. Название много зависит от традиций. Это предполагается, что просыпается стихия воздуха. И вот стихия воздуха, то есть появляются свежие мысли. Та самая информация, стихия воздуха – это у нас перенос информации. Если Земля ее хранит, вода поглощает, растворяет, огонь порождает, то воздух переносит информацию. И вот эти дни, 30, 31, 1, 2 февраля, ну, вспомните фильм даже «День сурка», это та же самая традиция 2 февраля, да? Ну, это вот в Канаде, в Америке. Это все туда же, это возможность посмотреть по приметам, что вас ждет в ближайшее будущее, а если еще и так с намерением обратиться к мирозданию, вам покажут, может быть, и будущее не прям ближайшее на неделю, но и на весь год. Какие приметы здесь надо учитывать? Все, что связано со стихией воздуха, полет птиц, форма облаков, какой ветер, а то, что вот теплый такой ласковый ветерок или угрюмый мрачный северный, порывистый или такой вот ласкающий. Посмотрите, может быть, какая-то синичка сядет к вам на окошечко, и вот так это вот весело что-нибудь вам там почирикает. То есть, либо вы, наоборот, увидите большую каркающую ворону. Это все примета, то есть это все мироздание говорит именно символически. Здесь еще можно считать приметой, например, чей-то разговор вы услышите мельком, да, вот, то есть то, что по воздуху переносится, либо какая-то песня прозвучит, мелодия. Все, что связано с информацией и со стихией воздуха, ветра, движения вот, в пространстве, воздушных масс. Поэтому, учитывая, что связано это еще вот с разворотом Венеры, то есть Венера только начнет свое движение прямое, то, соответственно, здесь логично загадывать что-то про личную жизнь. Что касается личной жизни еще, то что примерно 7 февраля Венера и Марс будут идти прямо вот ноздря в ноздрю по Козерогу. Прямо вот в соединении. Это прежде всего период для тех, вот у кого есть транзитные будут аспекты, то есть это прежде всего по тригону, по земному, это Телец, Дева. Соответственно, те же самые градусы, да, вот, соответственно, секстили. И даже, может быть, квадраты. Транзитные. Это время для каких-то судьбоносных, серьезных отношений. Причем, так как это все в Козероге, то здесь надо понимать, что это может еще нести некий такой вот кармический оттенок. Ну, то есть отношения должны быть серьезные. И здесь не время выяснять отношения истерично, там, в слезах чего-то требовать. И это время как раз-таки выстраивать на перспективу, то есть для стратегического долгого партнерства. Если в это время вот случится у вас такая встреча, тем более, что Меркурий будет уже тоже прямой, то имейте в виду,
может быть, не встреча, может быть, знакомство, да, вот начало каких-то отношений, отнеситесь как можно серьезней. Посмотрите, может быть, это действительно тот самый человек. Посмотрите.